Здравствуйте, друзья! Вы находитесь на канале Медицинский учебник. В этом видеоролике хочу рассказать вам, как лечить сухой кашель в домашних условиях. Перейдя по ссылочке в описании на сайт медицинского учебника, вы увидите данную статью. И здесь расписано 7 эффективных народных средств. Эффективный метод стремительного выздоровления при сухом кашле оказывает взвар молока, лука и обычного чеснока. Для того, чтобы его изготовить, нужно луковица обычного размера, не очень большая головка чеснока. Их необходимо проварить внутри молока 250 мл. В конце кидают небольшую ложечку меда и 2-3 капельки матового сока. На протяжении целого дня приготовленное лекарство пьют каждый час по столовой ложке. Каждый день необходимо готовить новое данное средство. Второе средство. Берем короткое чистое полотенце и хорошо намачиваем его в нагретом подсолнечном масле. Потом кладем его себе на грудь, накрываем полиэтиленовой пленкой и натуральной льняной тканью. Для лучшего результата накрываемся шерстяным полотенцем. После сна заметите, что стало намного легче и кашель приобрел отхаркивающий характер. Третье средство. Чтобы сделать прогревание дыхательных путей, можем использовать обычную йодную сетку на грудь. Четвертое средство. Рецепты, в структуру которых добавляют алкоголь, обладают прекрасным эффектом и в поединке с сухим кашлем. Положительный результат дает смесь меда с разведенной 40-градусной водкой. Для большего эффекта можно кинуть туда обычный куриный желток. Полученное лекарство следует принимать 3 раза на день по маленькой ложечке. Пятое средство. Берем барсучий жир, добавляем туда спирта, горчицы и меда. Наносим на сухую спину и не смываем до полного высыхания. Шестое. Лучшее средство при сухом кашле — это ингаляция. Более эффективные ингаляции с эвкалипта и чеснока. Чтобы приготовить, нам необходимо взять обычный стакан воды, маленькую ложечку соды и 2 измельченные зубчика чеснока. Кипятим чеснок с водой. Выключаем огонь, кидаем туда соду, накрываемся полотенцем и 15 минут дышим этими парами. Если не переносите запах чеснока, либо его нет под рукой, берем листья эвкалипта. И последнее народное средство, седьмое. Тоже как сделать простую ингаляцию в домашних условиях. Наливаем в среднюю кастрюлю пол-литра воды, доводим ее до кипения, выключаем огонь, добавляем 2-3 капли масла кедры, либо мяты. Накрываемся полотенцем и дышим парами в течение 10 минут. Вот такие простые народные средства, доступны каждому, помогут вам избавиться от сухого кашля. Детальнее можете ознакомиться по ссылочке в описании, переходите на сайт медицинского учебника. Если данные рецепты помогли вам, поставьте лайк данному видеоролику и напишите отзыв в комментариях. Всем пока!